Почему удобно молчать? Когда ты молчишь, никто не знает твоих мыслей. В тишине никто не может определить, глуп ты или умен, радостен или обижен, что раздражает тебя в этот момент и какие ужасно неприличные мысли кочуют по твоей голове. Ведь ты безмолвен. За молчание никто не обвинит тебя в том, что ты нарушил чей-то порядок. Когда ты в безмолвии, тебя будто нет. Ты не вмешиваешься ни в чьи дела, никого не отвлекаешь от его идей и занятий, никого не раздражаешь. Ты сама гармоничность и красота. Твое молчание не создает конкуренции. Действительно, как можно критиковать слова, которые не звучат, мысли, которые не высказаны, позиции, которые спрятаны? Это так политкорректно. Тот, кто молчит, никогда не разбудит спящего. Ведь он словно тень перемещается по дому и никому не мешает, никому не вредит, никого не беспокоит. Молчание проще уважать, чем какие-либо красивые речи. Ведь можно придумать множество аргументов, почему этот человек молчит. Должно быть, именно так молчали мудрецы. Поклон и уважение. Молчать намного удобнее, чем говорить. Ведь об этом написано множество теорий. Молчать – это быть словно камень у дороги, который может издать звук, лишь когда о него ударяется какой-то другой предмет. Но это не будет разговором, лишь вынужденные звуки. Молчать словно превратиться в бездну, которая глубока, далека, неизвестна, таинственна, чем-то загадочна. Молчать, спрятаться от лица земли и не позволять никому достучаться до тебя настоящего. Молчать. Как громко забиваются гвозди о гроб умершего человека. И как таинственно это молчание. Этого, исшедшего за пределы бытия, когда-то сверхъестественно созданного. Молчать. Как молчали мудрецы, философы, далекие старцы. Молчать. Это признак зрелости, царствования, величества. Это молчание. Зрелости, которая приходит, заменяя беззаботную юность, детскую непринужденность, наивную глупость и нелепость высказываний. Молчать, не принимая пример бестолковых шумных птиц, суетливой листвы, страшного и где-то пугающего грома. Молчать, не позорясь пронзительным криком удивленного ребенка. Молчать.